помощь. На старый Велидор готовится нападение. Если его не остановить, не выживет никто. Никто! Эти люди, они устраивают кровавые бои прямо здесь, в городе. Но это только прикрытие. На деле же их планы куда страшнее. Они хотят применить в старом Велидоре химическое оружие. Стимулятор, который превращает их бойцов в беспощадных чудищ. А обычных людей он просто прикончит. Есть только один способ их остановить. Надо к ним внедриться, пройти отбор и попасть в мясорубку. Там я на тебя выйду. Эй, смотри, куда прешь. Что за день? У меня ни за что не получится. В чем дело? Эй! Пилигрим, это тебя хотели повесить? Друг, тебе дико повезло. Мне б твою удачу. Я ученик Альберто, но, верно, ненадолго. Я уже 3-й раз пытаюсь выполнить задание. Провалюсь, мастер Альберто меня выгонит. Что еще за мастер? Точно! Ты же не местный. Мастера — это те, кто изобретают новые технологии, конструкции, разные устройства, полезные в бою. А Альберто здесь главный мастер, и, как уже сказал, я его ученик. Люди смеются, мол, он глупый и не умеет складно говорить, но он настоящий гений. Что за задание? Козы! Они сидят в клетках, потому что уничтожают посевы. Но из-за клеток козы грустят и дают меньше молока. И мне пришла в голову идея ограды, на которую будет подаваться напряжение. Так козы будут сидеть в вольере и давать больше молока. Я назвал это электропастухом. Но козы будут испытывать стресс и давать кислое молоко. Правда? Стресс у коз?
А у тебя не было бы? Ударь тебя кто-то током и возьми за вымя. О, нет. Напряжение будет низкое. Оно их лишь пощекочет. Так в чем же тогда дело с твоим изобретением? Нужны кое-какие электрические детали. Разберу их на резисторы и прочие штуки. Мне не хватает пары деталей. Их тяжело достать. Боюсь не успеть вовремя. Ты не поможешь? Если согласишься, я подарю одно из своих крутецких изобретений. А оно не связано с козами? Не, кое-что поинтереснее. Вот увидишь. Насколько я знаю, они есть в 2 местах. Одно из них – магазин хозтоваров Fitzwilliam Place у водонапорной башни. Альберто говорит, что они там есть. Но это темная зона. Там полно превращенных. Лучше идти ночью. А второй вариант? Остатки патрульных машин. Есть место к югу от Хорсшу, недалеко от старой электроподстанции. Все-таки удача тебе улыбнулась. У меня есть нужные детали. Не шутишь? Фантастика! Да мне тебя небеса послали! Держи. Не знаю, как благодарить тебя. И еще кое-что. Поможешь мне с показом? Моя установка находится у главного входа. Включи ее, а я схожу за Альберто. Скоро он все увидит. Встретимся у клеток, рядом со стеной. Это испытание послал нам сам. Есть работенка. Эйден, как ты там? Попробовал городскую жизнь? Да, побывал кое-где. Знаешь, лучшие вечеринки всегда в центре. Туда мы и отправимся. У меня есть план, как туда попасть. Я все расскажу на месте. Жду тебя на крыше, у главной станции метро. Была хорошая карта. Откуда мне было знать, что они шулеры? Не смеши меня. Тебе легко говорить. Тебя там не было. Что? Я тоже об этом жалею. Я был. Можно посадить семена, но лучше подойдут многолетние растения. Но как мне их посадить? Попробуй срезать молодые побеги. Не думаю, что... Все в порядке? Нет, она сгорела. Коза сгорела. Какой же я идиот. Что случилось? Я неправильно рассчитал напряжение. Вот бестолочь. Прости, не знаю, как я мог так ошибиться. Зря только время тратим. Почему? Я так не думаю. Это очень большой, огромный Это ты про потенциал? потенциал. Да. Это может стать эффективным оружием. Оружием? Это готовая формула. Если просто применить ее к оружию, это может повысить наши шансы против зараженных. Храбрая коза рассталась с жизнью ради науки. И пир для всех. А ты... И я беру тебя и посвящаю тебя в... Мастера? Правда? Божечки, спасибо! Спасибо вам! Мы поговорим позже. Пойдем, Винченцо. Я так тебе благодарен. Вот, возьми. Нужно будет поднять напряжение. Загляни ко мне в мастерскую. Конечно, спасибо. Береги себя, ладно? Конечно, дружище. Задаешься вопросом, а где же все пистолеты? Армия изъяла, когда в марте 2024 какой-то... Я даже не знаю, что делать. Как ты мог, Уилл? Я не умею драться. Я в тебе не верю. Ты его не любил. Когда-то давно у людей были только луки, стрелы, пушки.
Хакон, Ты карабкаешься даже лучше одной моей чокнутой знакомой. Черт, та еще была штучка. Даже хотела залезть на самое высокое здание в городе, на телебашню. ты про одну из своих жен? Почти. Слишком вспыльчивая, даже для меня. Что насчет прохода в центр? Смотри, с этой крыши отлично видна база миротворцев. Миротворцы правят городом. Они наверняка так думают. Вот для чего им нужна униформа и звание. Вместо погон у них тату, они просто одержимы иерархией. Но городом они не правят. По крайней мере, не всем. Кто правит другой частью? Полковник. Ренегаты. Здесь ты их не встретишь. Пока что. Значит, ты привел меня сюда посмотреть на миротворцев? Миротворцы, твой билет в центр. Я говорил, что попасть туда можно только через метро. Я пойду первым и отвлеку их от платформы. А ты тогда войдешь на техническую станцию. Там есть шлюз. Через него мы и отправимся в Централ Луп. То есть мы не можем попросить их нас пропустить? Без шансов. Любого нового человека они тут же подозревают в убийстве их командира. Меня не знают. Я торгую с ними. Приношу лампы от девочек или товары из тем. Там могут быть зараженные. Думаю, ты справишься с ними, Пилигрим. Дай знать, когда будешь на главной станции. А теперь тебе лучше поспать. Выходи ночью, когда в туннелях меньше зараженных. Хакон, там тварь, которую я никогда раньше не видел. Как выглядит? Не очень большая и очень быстрая. Похоже, бегун. На них можно найти немало интересного. Чтобы его поймать, нужно быть отличным охотником. Сейчас самое время, Эйден. Иди в туннели. Мое время было на исходе, но ты перевел часы назад.
туннеля. Хорошо. Берегись зараженных. Их может быть и пара десятков. Я уже на их базе. Брошу сигнальный патрон через вентиляцию, и ты увидишь, как добраться до главной станции. Хакон, я у сигнального патрона. Осмотрись. Туннель главной станции должен быть хорошо освещен. Я уже заманил часовых наверх. Поболтаю с ними, пока ты пробираешься. Вот черт! Хакон? У меня неприятности. Хакон? Не пойдет. Пока. Хакон, я внутри. 5 пачек. Ты подумай, а я скоро вернусь. Я на платформе. Открой шлюз. Я почти там. Черт! Эй, что ты здесь делаешь? Откуда он? Шароебился тут по туннелям, бродяга с базара. Скорее лазутчик ренегатов. Не похож он на ренегата. Он очнулся. Что ты делал у нас на базе? Мне просто нужно в центр города. Центр? Туннель закрыт, пока вы не выдадите убийц Лукаса. Мрази базарные.
Как получилось, что никто из вас ничего не видел и не слышал, а ты забыл о запрете на проход? Может, в наказание следует отрубить тебе руки? Это улучшит твою память, а? Где ты был 4 дня назад? Я пилигрим. 4 дня назад я был в сотнях километров отсюда. Хватит, Андерсон. Нам нужна правда, а насильно ее не получишь. Но командир Лукас всегда мертв. говорил... И командир теперь я. Ты читала донесение о том, что на базаре появился пилигрим? Похоже, он не врет. Можешь идти, сержант. А я сам с ним поговорю. Откуда ты пришел? От реки Кроссдейл. Это же за 1500 километров отсюда. Вообще-то больше 2000. Мосты на автострадах обрушены, прямой дороги нет. И тебе удалось так далеко забраться. Впечатляет. И как там сейчас, снаружи? Когда ты в последний раз был за городом? Около 15 лет назад. Сейчас там гораздо меньше выживших и гораздо больше зараженных. Логично. Большинство терпят жизнь в этой адской дыре, потому что снаружи куда хуже. Мы с женой жили в Англии. У меня там 2 сестры и 2 брата. Я не слышал о них уже 10 лет. Где они жили? В Лондоне рядом. Насколько я знаю, Лондона больше нет. На всем острове осталось не более 4 поселений. Твою мать. Почему вы решили, что я убил командира? Ты пытался сбежать в Централ Луп через 4 дня после убийства. Кроме того, на месте Карла я бы тоже нанял чужака убить Лукаса. Это самый простой путь. Ну, я даже не знаю, кто такой Карл. Скоро узнаешь. Карл вертит здесь всем, как хочет. Он ублюдок и святоша. Настраивает против нас весь базар. Несмотря на то, что мы их защищаем. Как там за стенами? Никогда не знаешь, откуда ждать опасности. Постоянно новые земли и новые угрозы. И ты ищешь здесь убежище? Я пришел, потому что кое-кого ищу. И говорят, в Велидоре многим удалось выжить. Кое-кого ищешь? Возможно, я мог бы тебе помочь, но не бесплатно. Я привык торговаться. Что нужно? Сразу к делу. Славно. Туннель будет закрыт, пока я не найду убийцу нашего командира. Убийцу Лукаса. Его тело нашли на базаре. Изуродованное. Жители базара не идут нам навстречу. Они горды и упрямы. И не собираются никого нам выдавать. Но командование не хочет ждать. У меня приказ сверху, Пилигрим. Если жители Старого Велидора не подчинятся, наши люди придут туда и сожгут базар дотла. Я бы этого не хотел. Что ты от меня хочешь? У Лукаса было оружие. Редкие кастеты, которые он называл лазарем. Они приведут к убийце. Если узнаешь что-нибудь о Лазаре, расскажи мне. И я непременно тебя отблагодарю. Они стоят кучу денег, и мы не нашли их рядом с телом. Я думаю, что кто-то с базара мог их присвоить. А зачем мне на тебя работать? Вы напали на меня и обвинили в убийстве без всяких доказательств. Мы ошиблись. Ты явно не убийца. А почему вам самим не расследовать убийство? Я почти никого не знаю. Именно поэтому ты и можешь помочь. С нами никто не станет разговаривать. Для них мы оккупанты. Подумаешь, боремся с преступностью и с зараженными. Их только волнует, что мы едим их еду и пьем их воду. Но ты пилигрим. Здесь многим нужна помощь. А ты чужак. Ты сможешь втереться к ним в доверие. Они пытались меня убить. Послушай, мы твой единственный шанс. Ну, если, конечно, ты хочешь попасть в центр. Так как? Ты поможешь мне?
Значит, если я найду это оружие, ты пропустишь меня в центр? Не все так просто. Велидор сильно пострадал. Сначала он был отрезан от остального мира из-за вируса. Затем его спасли его стены. Но его жители научились не доверять всем подряд. Я не открою проход до тех пор, пока не поймаю убийцу. Но если тебе удастся найти Лазаря, я об этом не забуду. Ты будешь первым, кого мы пропустим после суда. Похоже, у меня нет выбора. Я попробую. Осмотрись там, расспроси людей и не возвращайся с пустыми руками. Удачи. Кто-то мне уже говорил. Хакон, ты меня слышишь? Эйден, дружище, рад, что ты жив. Ага, но меня поймали и допросили. Хорошо, могли ее убить. Встретимся снаружи. Помогите с расследованием, а мы поможем твоим. Нужно экономно распределять воду. Не буду начинать еще недели назад. Интересуешься товарами миротворцев? Хорошо, что у тебя нашелся лишний экземпляр. Обожаю, когда они есть в наличии. Ты принес это очень вовремя. То, что мне нужно. Осторожно, двери никогда не закрываются. Держи своих громил подальше от нас, сам вперед сюда. Что вы скрываете? Часики тикают, Карл. Выдайте убийцу, или мы сощем ваш драгоценный базар. Кто последний? Пожнет Ну, что они от тебя хотели? Если бы ты был на месте, как обещал. Эй, я попытался, но не знал, что в туннелях есть кто-то еще. Смерть Лукаса – тяжелый удар для них. Они любили его как отца. Айтеру не хватает харизмы Лукаса. Ему будет непросто. Айтер сказал, что мог бы пропустить меня в центр, если я помогу. Что? Чем ты можешь ему помочь? Он хочет, чтобы я нашел оружие Лукаса, Лазаря. Его не нашли на месте преступления. Он считает, что это поможет найти убийцу. Лазарь, говоришь? Необычные кастеты, да? Я знаю парня, который торгует краденым и прочим в таком духе. Барыга? Иногда. А так, обычный мошенник. И туповатый к тому же. Он уже задолжал половине города. Если кто-то в Велидории глуп настолько, чтобы купить их, это он. Как его зовут? Хуберт Кербацис, также известен как Рукожопый Хуби. Каждый день он открывает магазин в ветряке неподалеку. Продает миротворцам выпивку и травку. Хочешь найти Лазаря? Поговори с Хуби, а я поищу другие зацепки. Ладно, будем на связи. Давай договоримся. Мы что-нибудь придумаем.
Хуберт? Нет, не я. Я тоже жду Хуби. В очередь. Ясно. Когда он будет? Через час. Или через 2. Пойди пойми этого рукожопа. Говорят, у него лучший самогон. Так что подождать стоит. Похоже, больше ничего не остается. Привет. Ты Хуберт? А ты кто? Покупатель. Хочу кое-что купить. Эй, это ж тебя хотели повесить, да? Эй, Хуби, у тебя особый клиент. Тот самый пилигрим с базара. Стой! Я просто покупатель! Значит, это был Хуби, да? Ага. У него срочная встреча с другим покупателем. Что? Не Ну да, ну да. Хакон! Он убегает! Узнаю Хуби. Подожди-ка. Вижу его. Бежит на северо-восток. Быстрее, Эйден. Почти догнал его. Хакон! Его здесь нет. Это невозможно. Я видел его. Этот хорек спрятался. Посмотри вокруг. Стой, вижу его. Полез наверх. Видишь это здание ВГМ? Он лезет на крышу. Черт, снова потерял его. Он должен быть на той крыше. Найди его. Хуберт! Я просто хочу поговорить! Не бей меня! Я ничего не знаю! О чем? Я еще ни о чем не спрашивал. Я ничего ни о чем не знаю, клянусь! Говорят, ты скупаешь краденое. М? Скупаю? Никогда. Перепродаю? Ну да, но... Я ищу Лазаря. Оружие Лукаса, бывшего командира миротворцев. Только не говори мне, что не знаешь, кто такой Лукас. Ну, тогда не буду. Знаешь что-нибудь о Лазаре? Ты шутишь? Даже если бы мне предложили эту пару кастетов, я бы не взял. Я не дурак. Это оружие уж слишком горячее. Почему ты от меня убегал? Потому что каждые 5 минут кто-нибудь меня ловит. Ладно, возможно, иногда у людей есть причина на меня злиться, но я все исправлю. Скоро. В конечном итоге, возможно. Откуда ты знаешь, что Лазарь — топорные кастеты? Я об этом не говорил. Да ладно. Кто не знал об этой маленькой слабости Лукаса? Он всегда выставлял их на показ. Если бы кто-то подумал, что они у меня, он мог бы также подумать, что я убил Лукаса. А это чушь. Но кто-то пытался продать их, верно? Я же сказал тебе, я... Ладно, хорошо. Может, и пытался, но я не могу сказать, кто. Конфиденциальность клиента. Хватит придуриваться. Говори или... Ее зовут Майя. Я встретил ее в многоквартирном доме на Мидпекин-сквер, недалеко от старой мясной лавки. Но больше я ничего не знаю. Отстань от меня. Там рядом еще вроде какие-то армейские казармы. Я найду. Хакон, Хуберт сказал, что ему пытались продать Лазаря. Ты знаешь Майю? Нет. Странно. Я думал, что знаю всех местных женщин. Я пойду на Мидпекин-сквер. Мидпекин-сквер.
То еще место. Там казармы, построенные в 23-м году, когда все пошло по пизде. Она должна жить в одном из домов неподалеку. Хорошо. Будь на связи. Что? Пошел ты! Бум! Больше предупреждать. Нравится? Не трогай, это мое! Эй, это не смешно! Настоящий сральник. Эй, дети, вы не знаете женщину по имени Майя? Чего смешного? Майя не женщина, она обычная девчонка. Так это ты пыталась продать Хуберту оружие миротворца? Да, но этот козел не захотел брать. Разорался и погнался за мной. Как тебе попало оружие миротворца? Это наша общая находка. Мы тут зависали, ну и наткнулись на трупак. Тут такое часто. Мертвее не бывает. Мы обыскали его, и я взяла себе эти штуковины, потому что подумала, что за них могут неплохо заплатить. Майя, мне нужно это оружие. Это очень важно. Ты хочешь, чтобы я просто так отдала тебе эту хреновину? Ты спятил? Эта хреновина называется Лазарь, и она принадлежала очень важному миротворцу. Если ее не вернуть, начнется война. Помоги нам найти убийцу. Ладно, отдам я тебе эту дурацкую штуку. Но за 5 сотен. Это большие деньги, детка. Еще бы. Жизнь чертовски дорогая. Мне нужно купить воды и маркер для моего брата. Ему скоро 12. Могу дать 10, и это последнее предложение. Идет. Все равно их никто не хотел покупать. Хакон, Лазарь у меня. Отлично, отнеси Айтору. Классный подарок на день рождения. Хотя и понятия не имею, когда этот козел родился. Буду ждать у станции метро. Ладно.
Иногда мелочи превращаются в огромные неприятности. Знаешь, что мне это напоминает? территория принадлежит Что? миротворцу. Год назад. Пилигрим вернулся. Надеюсь, не с пустыми руками. Я нашел Лазаря. Да что меня. Я был прав. Ты смог то, что мы не смогли. Ну и где тот мудак, у которого они были? На Мидпекин-сквер. Ты же не отпустил его? Это мог быть убийца. Я взял их у девочки. Ей лет 10. Она его не убивала. Нашла на трупе. Стоп, к этому мы еще вернемся. Оставь нас. Татуировка на руке похожа на созвездие. Это знаки различия. Когда у нас закончились материалы, татуировки заменили нам погоны. Они показывают нашу иерархию. Как в тюрьме? Тюрьма или армия все равно. Везде есть иерархия. Я выполнил работу. Теперь твоя очередь. Пропусти меня в центр. Не я решаю, когда будет открыт туннель в Централ Луп, Пилигрим. Командование хочет, чтобы я нашел убийцу. Айтер, ты обещал! Успокойся, Пилигрим. Я держу свое слово. Во-первых, возьми это в знак моей благодарности. Айтер, мне нужно в центр. Ясно? Ты кого-то ищешь, верно? Я тоже хочу попасть в Централ Луп. Там моя жена и дети. И я не могу защитить их, пока нахожусь здесь. Туннель будет открыт, когда я найду убийцу. Это понятно? Ты можешь помочь мне, а можешь подождать, пока я найду его сам. Я вижу кровь на лезвиях Лазаря. Перед смертью Лукасу удалось ранить убийцу. У него должны быть ужасные раны. Если ты найдешь его, ты поможешь не только мне, но и самому себе. Ладно. Есть подозреваемые? Командир был убит на базаре. Наверняка кто-то из них. Жители базара простые люди. Зачем им бросать вам вызов? А вот почему я хочу узнать правду до того, как будет отдан приказ о применении силы. К тому же, внешность бывает обманчива. Они хотят от нас избавиться. Они думают, что анархия – ключ к созданию нового мира. Что ж, сейчас кругом одна анархия. Карл – лицемер и мошенник, промывающий людям мозги своими хитрыми речами. Он говорит, что все равны, но это чушь. Нельзя быть лидером и равным одновременно. Я постараюсь найти убийцу. Прекрасно. Это твой билет в центр. Возвращайся на базар. Мне еще нужно что-то знать? Да, нужно. Но это совершенно секретно. Никому ни слова. Звучит серьезно. Тот, кто убил Лукаса, забрал маленький трофей. Вырезал татуировку с его мертвой руки. Кто-то надругался над трупом? Это серьезный залет. Именно так. Если парни узнают, что сделали с Лукасом, их не удержать. И начнется бойня. Я рассказал тебе, потому что если ты найдешь этот трофей, ты найдешь и убийцу Лукаса. Понял. Прямо сейчас и займусь. Эйден, ты еще жив? Беспокоишься за меня, да? Конечно. У меня большие надежды на тебя, Эйден. Жду тебя снаружи. Айтер хочет, чтобы я нашел убийцу Лукаса. Только тогда он пропустит меня в центр. Делаешь для него грязную работу. Неудивительно. Он велел мне начать с базара. Я так и думал. Миротворцы и базар ненавидят друг друга. Только двое на базаре что-то решают. Один из них — надутый проповедник Карл. Это я знаю. А еще кто? Софи, его правая рука. Она умеет находить общий язык с самыми непокорными на базаре. Еще и Славкач. Он все знает о том, кто, когда, с кем. И Джо со своими бандитами. Но не боятся миротворцев. Я поговорю с Софи, а ты дуй к Карлу. Или предпочтешь девушку? Софи?
Видишь ли, она не в моем вкусе. И упрямая. Да, боже, сам увидишь.